понедельник сотрудники технического надзора ГИБДД вышли на дороги Сыктывкара. В рамках оперативно-профилактической операции «Автобус» проверяли общественный транспорт. Главное внимание ревизоры уделяли техническому состоянию маршруток, наличию всей необходимой документации, а также качеству перевозки пассажиров. В полицейском рейде возле железнодорожного вокзала столицы участвовала наша съемочная группа. Репортаж Антона Булаева. Особое внимание инспекторы уделяли техническому состоянию общественного транспорта. Вскоре сотруднику ГИБДД удалось выявить первое нарушение. Кабина этого автобуса перенесла ряд изменений. Рядом с креслом водителя было явно самодельное сиденье для кондуктора. Кто должен находиться в кабине водителя? Я. Помимо кто-то еще должен находиться там? Нет, но у меня кондуктор этот терминал брал. То есть во время движения у вас кондуктор находился в салоне в кабине водителя, правильно? Так он не сидел. Вам вообще запрещено здесь находиться во время движения. Вы отвлекаете водителя от движения. Шофер этого белоснежного нефаза, который разговаривал во время движения по телефону, а кроме этого еще и не пристегнулся ремнем безопасности, сразу привлек к себе внимание полицейских. Нарушитель попытался спрятать мобильник, но было уже поздно. Вы ведь знаете, что во время движения запрещено пользоваться мобильным телефоном? Нет. Что скажете насчет этого по этому поводу? Ошиблись? Да. Вы все-таки везете пассажиров, причем у вас тут пассажиров человек 50, не меньше. Не думайте о их безопасности. На замечание инспектора водитель лишь развел руками. В отношении нарушителя инспектор составил протокол. Такая же участь ждала шофера междугороднего автобуса Сыктывкар-Киров. Свое рабочее место мужчина украсил шторками, а это противоречит правилам. На окне установлена шторка, что ограничивает обзор с его места. Подъезжая к остановочному комплексу, он может не заметить пешехода, который будет находиться справа, так и слева. Также он может не увидеть автомобиль, который его начинает обгонять. И либо пешеход будет проходить мимо. Может не заметить его и совершить ДТП. По словам инспекторов, поводом для внеплановой проверки общественного транспорта послужил очередной рост ДТП с участием маршруток. Госавтоинспекции Республики Коми за текущий период этого года было зафиксировано 20 дорожно-транспортных происшествий, в которых пострадали пассажиры автобусов, а именно это падение пассажиров автобусов. В основном по причине экстренного торможения водителей, либо по нарушениям правил дорожного движения самими же водителями. Всего же за год в Коми произошло 48 ДТП с участием автобусов. В них пострадали 56 человек. Причем в большинстве случаев аварии спровоцировали сами водители маршруток.